Честь, уважаемый суд. Да, иди, иди сюда. Спасибо. Так получилось, что на сегодняшний день, просто пятый раз наруженного московской изборницы руководителя. Подряд практически остался единственным, что нет, который один подряд играется мело. Но так, с другой стороны я избран в того, что не народ содержал. Вот, а боролся я действительно за, за то, чтобы торжествовал стал закон, справедливость и пятая статья Конституции, которая говорит, что единый жировом влады своего пресса и народ. Поэтому сегодня... с той апелляцией, которую подала областная прокуратура, потому что в этом здании на протяжении 2012-2014 годов трижды апелляционный суд отказывал в той же областной прокуратуре в исполнении других следователей прокурора по этому же эпизоду, который мне опять навесили э, месяц назад. Поэтому... получилось их э, меня устранить перед выборами, на выборах. Поэтому о том, что это дело заказное, носит политическую окраску, инструкционной составляющей, об этом знают все горожане. Об этом сегодня речь идет в средствах массовой информации. Поэтому вашему суду решать следствие закона, что делать, но я никак не могу согласиться с таким утверждением прокуратуры с этим обращением на апелляцию Жоткаевого суду Минска Днепропетровска, то мы просто решим из этого суда без суду, а апелляцию прокуратуры залишить без суду. У них органа преследования есть аргументы, я никогда не снимался на такого следствия, и сам заинтересован, как никто, наверное, другой, скорейшем расследовании для того, и, для того, и в том, чтобы была поставлена точка в этом настолько длительном процессе, носящем все-таки закрытый характер. Поэтому у меня никогда ни одного своего заседания не было никаких судов. Я ни разу не опоздал ни на одно заседание своевременно э, приходил. А то, что меня сегодня областная прокуратура пытается обвинить, что я буду влиять на следствие, все материалы этого уголовного дела находятся у них в руках. У Литвищенко, если он даже приступит завтра к исполнению обязанностей градоначальника, у него не будет доступа к тем материалам, которые у них лежат под судом. С другой стороны, влиять на э -э свидетелей я тоже не могу, потому что, опять-таки, все находится в материалах уголовного дела, в том числе свидетельские показания даже тех, которые обратились. Поэтому это все мне напоминает дежавю летней давности, потому что тогда, когда Любищенко отказался поступать в партию региона Украины, он был упрятан в тюрьму, ей была возбуждена опять-таки заказной уголовным делом. Теперь ничего другого прокуратура не придумала, так опять с моими политическими оппонентами найти предмет для того, чтобы меня устранить от исполнения обязанностей в городе Новомосковске. Поэтому днями намечается сессия городского совета по приведению меня к обязанностям, А для того, чтобы на этой сессии не был обозначен вопрос в соответствии с процедурой оголошения, оприлюднения решения номер 69 18 листопада 2015 года, где записано, что уважать Лидвиченко Виктор Иванович обраны на Московский Минский Маловой, у них остался только один путь. Меня закрыть, тогда руки развязаны. Поэтому я обращаюсь, уважаю суд, к вам, в честь. Решение жодного суду залишити без змін, а апелляцию прокуратуры залишити без опыта. Листопада 2015 -го року е було прийнято рішення, ви е приймали перемогу ну, саме на вашу. Так, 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 так. Апеляції посилається в те, що не було оголошено це рішення на пленарному ну, і комісія оголосила рішення, але на пленарному засіданні своїй промові е не приймалося, не було затвердження винесено Закон про місцеве самоврядування вважає, що є, е, і закон про вибори, про місцеві вибори в Україні є два аспекти. Є обраний міський голова, і є міський голова, який почав виконувати свої обов'язки. Обраний міський голова, згідно з законодавством України е, вважається після рішення міської виборчої комісії і внесення цього рішення на сайт. Це ВК виборчком. І я на сьогоднішній день на цьому сайті, як був вивішав 4,5 місяці назад, так і залишаюся. Тобто держава, Конституція і закон вважають мене міським головою. А те, що прокуратура не вважає мене міським головою, ну це на їх сумість. Вони не дають мені приступити до виконання своїх обов'язків. Проводять сесії за забором, за колючим дротом, на приватних підприємствах. Місто Новомосковськ від цього потерпає. Тому громада міста Новомосковська сьогодні не стоїть на шляху, не щоб п'ята стаття конструкції Народ є народом. народ. Одним із ризиків апеляційній складі покура вказано на те, що... Після була отримана підозра, була спроба декілька осіб, де сім, Сергій, а втиснути в нього машину, поклати, та інше. А відомо, що сьогодні причетніли до цього чимало. Я про це почув перший раз, тоді, коли в суді це було, Тут, в мене, в суді. Коли вони до... доповідали про це. Мне ничего не дома, и Лепищенко не имеет отношения к категории тех людей, которые будут на того хлопа, который из-под плинтуса вылез, понимаете, давить. Он сам прекратит свое существование. Поэтому мне не было необходимости. И тем более разница там в 15 минут. Они же приводят этот пример. Мне вручили повестку на улице где-то в 18 часам, а в 18-15 на него уже напали. Я понятия не имел даже по какому вопросу. Ведь если бы это было грамотно сделано и по закону, и по законодательству Украины, то когда поступило заявление того лица о том, что Литвищенко, значит, у него претензии ко мне, прошло более месяца. Мне привезли повестку, даже не сказал по какому вопросу. Вручили повестку, вручили уведомление на тебе. Причем это было сделано все на улице с нарушением УПК. Поэтому как я мог повлиять на то, чтобы какого-то там... Э -э Серегенка, значит... Не надо мне, мне это не нужно ваше отец, Это мне как-то даже не посунешь. Беден бог, что это не мое, это не мои менты. Нет, конечно. Это все наговор, это все заказы. Yes, we do. Суд, подтверждение суд подтверждения своих слов, вот, прокуратура. Понимаете, вот мы, у нас есть как бы лицо сейчас Украины в России, да, сидит за градом, Надя Савченко. Мы ее показываем по всем каналам, мы все знаем о том, что, подождите, она народный депутат, она присяг не принимала, в парламенте ее не было нигде. Более того, она считается парламентом пассе она там тоже никогда не была, и тоже не принимала присяг. Но она считается законно избранной. я Так, перероб судовому засіданні оголошується до 11-ї години 1 чисня 2012 року.